Значит, команда создавалась как бы сборная. Это был основной состав Динамо Киев. Сборная в, в те годы создавалась на базе Динамо, потому что как раз мы вот, Лена и я мы стали чемпионами СССР в 92, -м 92 -м, году. 91-92. Да. А уже 92-93 это был последний. мы стали чемпионами СНГ. Последний год уже как бы да. существование. И СССР, и СНГ мы были чемпионы. Тренера нашего, знаете, выдающегося Владимира Ивановича Рыжова. Состав команды Назаренко, Вергун, Жирко, Ткаченко. Довголюк. Довголюк. Довголюк да. это как бы был основной, это основной состав. Пятерка. А там как бы все равно было 10 человек, это было Динамо. И даже на сборы привлекали не больше пяти девочек да с, даже, с Украины, даже, даже, меньше, даже меньше. А она уже как бы в состав попадали Буренок. Два. Буренок, да, вот, вот Буренок прошла через все как бы предварительные этапы отборочные. Допустим, если сейчас да там собирают с той команды, стой, будем говорить со всех команд, да, то у нас это была наша динамо команда. Только подключались, как мы сказали, несколько игроков, которые, в принципе, подъезжали к нам. А все остальные были Динамо, игроки мы все Мы даже и были... готовились вот, да. накануне Европы и Олимпиады единой командой. И только в межигровой такой вот перерывы в чемпионате, когда были, привлекались игроки да. э, иногородние. А так мы все время сидели да. на базе на 19-м километре, и как бы это была не подготовка к чемпионату, да. а, а это... плановая, годовая подготовка к Европе, к Олимпиаде впоследствии потом. К чемпионату, как Да. Мы только выезжали на игры, там, кубка, чемпионата, а так шла круглый год подготовка. Ну, напевно, помогало то, что Витбир вы пришли, очень легко, в принципе, так бы завоевать. Ну, сказать, да нет. что легко нет. в Турции, по-моему, у нас была игра одна, сложная, я даже не знаю. Ну да, там. У нас как-то как получалось, что мы первую игру проигрывали. И, И это на Европе, уже... И... да, это была традиция. И... У нас, И Рожел, как говорит, бы. Это уже как традиция. Первую проиграли, дальше все выиграли. И потом то же самое. Первую проиграли, а остальные все выиграли. Все выигрывали. И, он уже говорит, это. Да, это как... И поэтому, да, вот второй не, ну, этап отборочный в Венгрии легко был. Было. В Венгрии было сложно. Там у нас в подгруппу попали поляки вместе с этой два семнадцать дидок. Да. Потом россиянки были у нас, по-моему, в подгруппе. Да, по-моему, дали она в Венгрии. Я не помню. Я не помню уже. Но там были сложные игры, особенно в конце. Хотя мы проиграли проходной команде, как сейчас помню, мы проиграли в Словении в подгруппе в Венгрии. Вот отборочный второй этап. И все как бы говорят, о, аутсайдеры, потому что выходит первое-второе место из подгруппы, а мы первую игру сходу проигрываем такой проходной команде. Ну, дальше мы все игры выиграли, естественно, мы бы выскочили на второе место. Мы со второго места мы уходили, со второго выходили. На Европу чемпионат, насколько в Чехии, так? Да, Брно. Так, Брно. В Брно, да. бы, туда собирались, ехали уже, якби, там, тоді по формату, по-моему, было 8 команд, так? Ну, фактически, из 8 третина стают медалистами. Нет, в по 2 подгруппы было по, по, 4, по, не по 4 мы, 6? у нас 6, 6 игр 6. 12 12. было, 12 команд да. было, в подгруппе было 6, у нас было 5 6. игр. Ну, вы и... что вы можете, как бы, вот, Нет, я, например, вот по мне, как вот мое ощущение, да, я думаю, команда очень сложная игра была не подгруппы игры, а вот эти стыковые, когда уже определились первое четвертое место, и получается, система была такая: первое четвертое место играет с обороткой с другой да, с другой подгруппой, и мы попадали на Литву которая заняла четвертое место. Но то, что они заняли четвертое место, это было не показатель. Литва на тот момент была очень сильная команда, и мы с ними играли, знали, там играли хорошие игроки. И а вот это вот нет. была очень нервная игра, потому что эта игра решала все. Либо ты упадешь вообще и будешь бороться ниже восьмерки, и смысл был весь этих игр. Мы заняли первое место в подгруппе, а играли с четвертым. Мы им проиграем и вообще не попадем никуда. Поэтому это очень была тяжелая игра, очко в очко, я вот так помню, нервная очень. Ну, я еще была травмирована. Да, еще у Лены проблемы уже были. Мы перед этим ездили во Францию, я там травмировалась, у меня крестообразно надорвалась. Уже вот, колено. И решалась, да. вообще, поеду я, не поеду. Ну, Но... мы выиграли и попали в четверку. А потом уже была очень такая игра с, с, России, с, Россией, с Россией за выход в финал. Да. Именно это была полуфинальная игра. Выход в финал. уже очень тяжелая игра, я тоже там, будем говорить, очко-очко. в очко. И плюс там судьи дали две пенки. Это точно я знаю, потому что спорный вопрос решался по моему фолу. Там дали как раз за три минуты до конца. Очко-очко в очко играли, дали обоюдный фол. В позиции центровому были в нападении и дают обоюдный фол. И меня садят. И тогда вышла пятый. У Бунатианс был третий, а у меня пятый. И меня садят, и вместо меня тогда вышла Шляхова. Вот это у нее, да, она да. очень хорошо тогда сыграла, как бы в ту игру и помогла очень сильно. Ну мы тогда с Довголюй Оксаной концовку будем говорить, так сделали. Да, потому что и Жирко, по-моему, получила пятый фол. То тоже есть... незадолго до финала, ну финального цветка. и поэтому так как тяжело, бы, тяжело было, было, конечно, да, игра такая была. Но мы выиграли. И... Три. Да, мы ну, там, мочи, не, мы очка там очка немного 3. выиграли. Но уже что когда мы на последнюю игру выходили, мы уже точно знали, что мы будем играть, вот убиваться, это, потому вот что вы это знаете, все. Я прошу И... прощения, мне понравились слова вот Рыжова, они мне запомнились надолго. Когда у нас было собрание перед игрой, Рыжов сказал, мы уже будем говорить вторые. Уже вторыми у нас никто не заберет это место. Сыграйте в свою игру в вот, вот именно в свое удовольствие. Покажите, на что вы способны, что вы можете каждое. И вот, то есть, вы знаете, не было такого какой то конкретно настроя, да, вот вы должны сделать то, там по комбинациям, потому. И вот, мне кажется, это дало вот команде, знаете, вот расслабленное такое состояние. Девчонки действительно вот э, сыграли, вот каждый кто что может, именно показал и свои лидерские качества, да, игроки и как-то и команда сыграла. Потому что, знаете, э, все это время мы были в напряжении, то есть постоянно установлены. Какие-то, какой-то, знаете, вот тренер дает как для себя отдаешь какой-то станок. А здесь, вот именно, мне кажется, это и сыграло. Вот именно то, что команда да, стала как победителем. Потому что если мне кажется, еще в этот момент Режов вот дал какое-то указание. Мне кажется, уже знаете, нервы были у всех на пределе. Ну, как и у него, так ну, и правильно, у Доку. 9 игр с и, двумя перерывами. Понимаете, то есть это очень всего, сложно. С двумя а вот он говорит: дня. все равно, мы уже вторые. То есть, уже то есть, вот расслабьтесь и сыграйте. И вот команда действительно, знаете, вот и побежала, и играли из. И забивали, и проходили. То есть вот именно была игра, были лидеры, видно было, вот, что команда играет.